из Пакистана в Россию о двусторонних отношениях и вопросах медиа взаимодействия. Good evening, dear participants of the Oriente Lux Open Meeting from Pakistan to Russia on bilateral relations and issues of media interaction. Уважаемые гости, поскольку пока мы не перешли к основной дискуссии, я предлагаю начать нашу встречу на русском языке, а Илья Борисович вкратце переведет нашим коллегам начало встречи. Далее основная часть мероприятия будет продолжена на английском языке. Меня зовут Ангелина Каграманова, я являюсь студенткой 3-го курса Института стран Азии и Африки Московского государственного университета, занимаю должность главы Южноазиатского клуба, а также являюсь заместителем главы Центра Карьеры Института стран Азии и Африки. Разрешите мне всех поблагодарить заранее за участие. Это первое открытое мероприятие Южноазиатского клуба в этом семестре, которое проходит совместно с Центром Карьеры Института стран Азии и Африки на площадке Oriente Lux. Для нас большая честь впервые организовать такое масштабное мероприятие в стенах родного института с гостями из Исламской Республики Пакистан, журналистами Саед Алмасом Хайдер Шахом, корреспондентом отдела международной информации издания Dunya News, и Хамдани Иштеаком, основателем и главным редактором пакистанско-российского портала САДа РУС. Давайте поприветствуем наших уважаемых гостей. И для вступительного слова приглашается заместитель директора Института стран Азии и Африки Московского государственного университета имени Михаила Васильевича Ломоносова Андрей Станиславович Бельченко. Спасибо. Добрый вечер, уважаемые коллеги, добрый вечер, студенты. От вашего лица, от лица дирекции, позвольте поприветствовать наших гостей, которые находятся сейчас у нас в зале. Мы уже встречали их аплодисментами, поэтому второй раз, наверное, уже не будем встречать аплодисментами. А хочу сказать, что вот этой встречей мы начинаем некие мероприятия, посвященные Дням карьеры. Я надеюсь, что наши гости расскажут нам, каким образом можно работать журналистом в другой, в незнакомой стране, и надеюсь, что их опыт будет интересен для вас, для выпускников ИСАА, если судьба закинет вас в далекие страны, и вам придется работать журналистами. Поэтому давайте еще раз, может быть, попросим наших гостей рассказать о своем опыте, поделиться им, и я очень надеюсь, что этот опыт будет полезен для вас. Спасибо. Спасибо большое, Андрей Станиславович. Уважаемые гости, наша сегодняшняя встреча посвящена российско-пакистанским отношениям, а также профессии журналиста, той отрасли, в которой многие из выпускников Института стран Азии и Африки переходят со знанием восточного языка. Наша встреча проходит в формате вопрос-ответ, поэтому у всех будет возможность задать свои вопросы. А сейчас я бы хотела предоставить слово нашим студентам 4-го курса, которые изучают язык урду и исследуют Пакистан. Бабкина Надежда, Толмачева Мария и Томаревская Анастасия. Пожалуйста. Моузуз мехмано, досто. Хам апко апни университет медеккар бахут хущень. Хамтинон урду сиктихень. Ор хамарелье ये बहुत दिलचस्प और खूबसूरत ज़बान है। ये शायरी की ज़बान भी है और हमारे लिए उर्दू सीखना बड़ा एज़ाज़ है। उसके ज़रिए हम पाकिस्तान की सकाफ़त और तारीख़ के बारे में जान सकती हैं। हमें उम्मीद है कि आज की मुलाकात दोस्ताना माहौल में होगी और हम सब लोग पाकिस्तानी सहाफ़ियों के मुतालिक कीमती मालूमात जान सकेंगे। हम आप लोगों का बड़ा शुक्रिया अदा करना चाहते हैं कि आप लोगों को यहाँ आने का वक्त मिला है। आपका भी शुक्रिया कि आपने बुलाया। Спасибо большое нашим студентам. Уважаемые участники, пару слов о формате. У нас есть уже заготовленные вопросы, и мы готовы их адресовать нашим спикерам, но мы предлагаем делать небольшую паузу в наших вопросах и передавать слово в зал. Поэтому через каждые 3 вопроса мы будем предлагать вопросы из зала. Просим всех участников мероприятия во время оглашения своих вопросов дублировать его и на английском языке для удобства наших гостей.
Напоминаем, что первая часть разговора посвящена российско-пакистанским отношениям, а вторая — вопросам работы иностранного корреспондента и советам о том, как такие службы работают в Пакистане. Слово предоставляется куратору встречи и руководителю Южноазиатского клуба Института стран Азии и Африки Московского государственного университета, старшему научному сотруднику кафедры истории Южной Азии Илье Борисовичу Спектру. First of all, I'd like to say to our dear guests one more time, thank you for coming. And I'd like to ask you to tell about yourself and your life in Russia before asking questions, and to present yourself. Я просто по-русски, у нас светский. Хотел сказать, во-первых, спасибо огромное за такую возможность, которую вы представили. Это большой значок для того, что дружбе, отношениях между двух стран, Пакистан и Россией. Я, в принципе, вчера только ночью вернулся из Сочи. Если где-то я что-то там, какое-то слово забуду или что-то, я думаю, вы меня поймите, потому что мы целые недели бегали там карнавалы, фестивали, устраивали и праздники, радовались и работали. И хочу сказать о том, что сегодняшнее вот это мероприятие, то, что мы здесь, это очень для меня важно, потому что я бы сказал, последние где-то 3 года я попытался выйти тут студентам, которые учатся урду. Вот мне очень приятно о том, что они сейчас здесь, вот они поговорили. Так прекрасно они на нашем языке. Меня бы так урду, наверное, я не разговариваю. Я вам хотел сказать о том, что если когда-то говорили, язык до Киева доведет, хотя мы и так дойдем без языка. Но тут вопрос такой, что любой язык, когда любой страны мы приезжаем, самый первый, если вы какие-то пара слов мы знаем, то местные люди, какая бы страна ни была, она как-то делает представление, делает людям приятно. Вот только что я записался, мадам Людмила, тут она очень хорошо хинди, урду и пенджаби говорит. И я ее записался, естественно, если такие разные языки, когда иностранцы говорят, то это очень приятно. Я вот по-русски говорю, вам приятно, вы урду говорите, это нам приятно. Бог нам всех создал по-разному, разные фигуры, разным цветом, разных языках, чтобы мы друг друга были интересны, чтобы мы друг друга дружили, встречали, были интересны. Если все были богатые, все были красивые, хотя каждый человек в душе красивый, он это. Все в одном языке, и я думаю, жизнь была не так интересна, как сегодня есть. Пользоваться случай, я смотрю в зале очень много женского пола. Хочу поздравить завтрашний праздник, потому что этом теме я отдельно хотел бы пару слов сказать попозже. Спасибо. First of all, thank you very much, the Institute. First of all, thank you very much for the Institute of Asia and Africa Studies, especially to the students who organized it. Perhaps this organized by the South Asian Club. And I also would like to thank to the Deputy Director, Andrei Belenchenko, for organizing this event. So, my name is Almas Hayder Nakvi. I'm a journalist by profession. I'm academic by passion, and I'm philosopher by choice. So, it's indeed a great privilege and honor for me to be here to speak at this prestigious institute. I'm here in Moscow on Government of Pakistan scholarship at the Moscow State University, Faculty
of word politics. I'm doing actually a PhD in international relations, and Russian foreign policy is my focus of my research. So it's a very exciting experience for me to be here and learn a very dynamic culture, society, politics, and I have a very excited experience of very beautiful people indeed. So I'm just 1 month I'm here. I don't know much about the culture. Yes, I'm trying to grasp it. I'm visiting different locations and try to understand this culture. So the overall Russian foreign policy is my area of research. I'm working on this subject since 2015. For more than 9 or 10 years I'm working on this. I have produced at least 2 research papers into the different research journals. And I am right now, my PhD dissertation is on systemic stimuli and domestic factors, a neoclassical realist perspective of Russian South Asia policy. So I hope being here, I will have in-depth analysis of the Russian foreign policy, yes, of course. And I think this is a unique experience in Pakistan and Russia relations. Simultaneously, I'm analyzing this process, and simultaneously, I'm part of the processes, many of the part of the processes of development of these relationships. For example, I had at least 3 times interviews with the Russian ambassador in Pakistan, and I have interviewed various Russian dignitaries who visited Islamabad, and I've been part of almost every activity which is related to Russia. Especially, I am alumni of the Russian language. I think Ural State Pedagogical University has opened an education center, open education center in Islamabad, and I was alumni of that center. Initial course, it was in the beginning. Yes, I'm struggling with the Russian language. Это очень трудный язык, да. But I love it. I am struggling with it, and I hope within next year, next time, if I am invited here, you will listen me in Russian language. Thank you. Thank you very much. And as you know, many our students study Urdu, and they study the history of Pakistan, many subjects somehow connected with Pakistan, and but in your opinion, what are the main things they should pay attention on if they want to understand the modern Pakistan, the modern country? Yes, of course. First of all, in my understanding, just like me, I am struggling with the language. Without language, you cannot understand the culture and society and the mentality. This is the first and foremost, I think, priority should be. If you cannot read the literature of your area of specialization, and then you claim that you are an expert, I think it's not justifiable. So first of all, language should be priority. I read lot of literature about Russia in English, but
when I'm here, I feel that I know nothing. So without language should be the first and foremost. If you want to understand Pakistani politics, Pakistani culture, you should have to start with the language. Secondly, language will provide you the opportunity to read the relevant literature. For example, the history, politics, about culture, art. And then the third one is travel to the country. Without having experience with the direct interaction with the people, you cannot understand the mindset. We can read, yes, of course, literature. I'm reading too much literature. Yes, of course, we can understand 30%, 40%, 50%, but I'm in struggle with the same. If you are interested to learn about Pakistan. So these are the three. One, language, then that enables you to read the literature. The third one, travel to the country and then interact with the people. Then perhaps you can say that you have a little bit understanding about the region. Thank you very much. And the second question to you. All our students who study Urdu, they hope that the future work will somehow be connected with Pakistan and with the relationships between our country and Pakistan. And what do you think about the prospects of the relationships between our two countries? And what do you think are the most interesting points of these relationships? Я бы скажу вам так, что поехать в Пакистан, либо с пакистанцем, что вы могли знать, или как вот студенты, как какие-то другие люди. А в сегодняшнее время любую страну признать очень есть большой такой инструмент, о котором мы говорим, социальные сети. Но кроме того, вот я вам скажу, что очень напряженная ситуация между Индией и Пакистаном. А несмотря этого, из Сахалинска вот буквально в феврале ехала одна девушка одна. Вот. Почему? Потому что она знает хинди и урду. Поехала в Индию, из Индии вот через Вага, это по поездам, поехала в Пакистан, но там до границы идет. Один поезд, из другой границы, другой страны поезд. То есть оттуда она поехала весь Пакистан, до Пешавара, до Лахор, Исламабад, и вернулась опять в Индию. И я, сидя в Москве, за нее переживал, потому что она в Пакистане и едет в Индию. Я думал, ее вернут, и будет такой, ну, как-то неприятный. Вот она мне потом напишет в социальных сетях, типа того, вот Пакистан, меня встретили так, вот. Потому что напряженная остановка, но, слава Богу, все было хорошо, она очень довольна, и каждый день она делала на социальных сетях, там, видео, материалы и так далее. То есть она не боялась, поехала в Индию, Пакистан и одна, и между двух странами одно время. И почему? Потому что она знала язык. Вот. И я тоже, когда за границу еду, у меня двойное счастье, то, что я знаю русский язык, и это русскоязычный народ есть везде.
И меня вот очень как-то комфортно, особенно в Европе. Потому что вот со мной был такой история. Я приехал из Парижа в Бельгию на автобусом, а меня в Бельгии друг должен был встречать. Он говорит, как автобус видишь? Потому что в то время так телефон особо не были, румынговая система была. А он говорит, как видишь, там жди, никуда не уходи, я в машине буду сидеть, наблюдать рядом о стоянке. А автобус приехал в декабре, час заранее. А когда я пришел, там дождь, холодно, декабрь, а я зашел там в вокзал, чтобы найти, купить сим-карту местную и ему позвонить, что я уже здесь. А я еще нигде не могу найти. Я спрашиваю, все говорят, I don't know English, I don't know English. Один человек остановился, местный, он мне говорит, джентльмен, я говорю, слава Богу, хоть кто-то говорит английский. По-русски тем более они не говорили, потому что в основном все местные были. Он говорит, gentlemen, I'm deeply very sorry, I don't know English. Что я очень сожалею, что я не знаю английский. Я говорю, если такие слова он английский не знает, то если он знал бы английский, как он мог бы здорово говорить. И перспектива есть большая. Почему? Потому что, во-первых, мир меняется друзья, меняются страны, меняются это. Я очень благодарен этой стране, потому что, несмотря на время Советского Союза, Советский Союз давал возможность пакистанцам приехать сюда учиться даже субсидий, счет государства. Вот я помню, из Советского Союза эту традицию не убрал Россия, потому что Россия, сами вы знаете, наследник Советского Союза, но он бы могли сказать, ребята, все, до свидания. Но они до 2018 года у нас было 10 мест российских вузах, где пакистанцы могли приехать учиться. В 2018 году одному совместной пресс-конференции министр иностранных дел Пакистана и России, я господину Лаврову давал вопрос о том, что у вас есть большой опыт, уникальные вузы, как вы можете Пакистану этому помочь? И господин Лавров тогда 90% места увеличивал. И сегодня это место уже больше 150. Так что я скажу о том, что здесь у вас даже я вижу в зале одного студента, который приехал вот этой программой. И также есть очень большая перспектива о том, что много людей, которые едут в Дубай, Саудовскую Аравию или где-то еще в странах, много местах работают или занимаются бизнесом в Пакистане, также это с пакистанцем, много россиян, которые едут туда, и также пакистанцы сюда приезжают. Даже вчера на полях Всемирный фестиваль молодежи в своем брифинге Мария Захарова, я ей давал этот вопрос, потому что там приехало 250, около 250 пакистанцев. Я спрашивал ей тоже о культуре и о возможности дальнейшей. И она за два руками сказала, мы для пакистанских бизнесменов, туристов готовы принимать и рады видеть. То есть за этой перспективой сейчас окружная среда, которая оба страны понимают, какие-то, что есть возможность, потому что все знают, куда идет Россия, куда идет те страны, которые страны когда-то поддерживали против Советского Союза. И тем более там есть и Пакистан, и другие страны. Но это все страны, может быть, не свои ошибки признают, может неофициально, неофициальным путем они признают свои ошибки. Потому что вот я только вот вчера, когда из аэропорта приехал домой, меня вот водитель встречал, он грузин. Я его интересовался, он говорит, что это Америка, он зла, и это сначала он нас поставил, сейчас он поставил Украину. Я говорю, нет, Америка вам не поставил, и не Украину.
Это мы, до вас мы плечо давали Америку. Это вы, грузины, давали свои плечо, чтобы поставить туда оружие и кого-то стрелять. И сегодня украинцы, я не хочу политические темы трогать, потому что у нас другой как-то, но все равно как студенты, вы журналистики, вот вы понимали, что наша страна, потому что я тоже кашанский гражданин России, наша страна, наш президент страну идет, куда он правильный путь, потому что другой путь уже нет. И исходя этого, я бы очень хочу, мои все это журналистская работа, я очень хочу, чтобы пакистанская, российская была большой возможность двухсторонней. То есть и россияне могли в Пакистане поехать чем-то заниматься, что-то купить, что-то продать. И также и пакистанцы могли. И дело не только купить или продать. Там была обменная культура, там были молодежные какие-то туристические программы, какие-то молодежные какие-то программы. Конечно, если посмотреть, вчерашний это сочинский фестиваль или ФИФА, когда здесь проходила, то я как россиянин, я благодарен Владимиру Путину, потому что в 2018 году, когда-то против России стали, придумал Британия, скорпали вот эта история, то сказали, что Россия такая нехорошая, и Владимир Путин открыл ворота России, иностранцы приезжали сюда, посмотрели, что россияне тоже такие, как мы, такие добролюбные, а больше иностранцы с разных странах приехали смотреть Россию. Сегодня, когда Россию опять представили, что Россия угроза для мира, и в Западе начнет война, там Россия нападет, то Владимир Путин опять открыл совсем около этого Запада, Сочи, такой масштабный фестиваль, где приехали 180 стран мира люди, и они посмотрели, Россия ни для кого не угроза. И из этой фестиваля на полях я видел очень большую перспективу, очень большие возможности, не только для Пакистана, и для других стран тоже, что Россия может позволять. И также очень много молодежь, которые там я встречался, они все, кого я вопрос не давал, все сказали, они очень много чего здесь научили, то, что они приехали, очень много чего узнали, не только о России, и в своей сфере, в которой сфере они учатся или работают. Спасибо. Большое спасибо, и я думаю, у нас есть вопросы из зала. Да, дорогие гости, есть ли у вас вопросы какие-то к нашим спикерам? Да, пожалуйста, я вижу руку. Сейчас я передам микрофон. Здравствуйте. У меня есть один большой вопрос. Были ли вы когда-нибудь на территории племен в Пакистане? И если были, то какие у вас впечатления после этого визита? А также вопрос еще на данный момент, как эти территории интегрированы в Пакистан? Hello. Have you ever visited federally administrated tribal areas? And if yes, what are your impressions of that visit? And nowadays, how are they integrated into Pakistan? Thank you. Кому вопрос? Кто из вас хочет ответить? Province Khyber Pakhtunkhwa is now part of the Khyber Pakhtunkhwa. I think it's in a comparatively peaceful as compared to the period when the war on terror was going on. Yes, I've been there at the time when the situation was terrible. Yes, I personally faced some terrible situation there. When first time I went there, and a tragic incident happened to me. I was walking in the street, and all of a sudden, one of the person came
to me, and he dragged me to a side. Please go to this side. Okay, I went there. I'm passing by him, and he took me to the fields, to the open area, and he said, "Raise your hand." All of a sudden, raise your hand, and all of a sudden he picked up his gun and asked, "Bring out whatever you have." And then he took me to his place, and he drawn whatever at the moment I had, the money, the mobile phone, and thanks God, life survived, and I'm still here. So the situation at that time was very, yes, of course, worsened, terrified, but now the situation has been improved a lot. Life is back. Life is back there. Now the military and the law enforcement agencies are doing their best to bring life there normal. Yes, but there are still problems from the territory of Afghanistan. There is, because with Afghanistan, Pakistan is in a border of more than 2,000 kilometers. So it's in a porous border. Despite the fences and all of the arrangements to block the infiltrations, still there are some places from where the terrorists can cross the border. Sometimes there are some incidents there, but overall situation is controlled and peaceful. Thank you very much. Спасибо большое. У нас есть еще вопрос из зала. Вопрос от заведующей кафедры истории Южной Азии Сафроновой Александры Львовны. Пожалуйста. Thank you. So I want to introduce myself in English. I'm the head of the Department of South Asian History, Professor Alexandra Safronova, and I have a very practical question for both of you from our side. Where you received your education in Pakistan? In what institutions? And what universities or other higher institutions do you propose for the future exchange of scholars and students from Russia to Pakistan? We are very much interested in our future collaboration. Please. Thank you. I'm enrolled in Quaid-e-Azam University, School of World Politics and International Relations. Of course, it's just like the MGU here. MGU, if the number one university in Russia, then Quaid-e-Azam University is one of the top-ranked universities in Pakistan. So I propose and suggest that you should have to collaborate with the 3-4 top-ranked university. First of all, Quaid-e-Azam University, then National University of Science and Technology, and then Institute of Business Administration, IBA, Karachi, and Lahore University of Science and Technology. These are the 4 top-ranked universities. Despite these institutions, there are lots of more other institutions you can collaborate with them. But at the beginning, if you want to start, I suggest these institutions should be taken into consideration. So my enrollment is in Quaid-e-Azam University. So before Quaid-e-Azam University, I was student at National University of Modern Languages. I did my MPhil from there. So these are the institutions here. Спасибо большое. Thank you so much.
Да, и сейчас я передам микрофон Андрею Григорьевичу, после чего мы продолжим объявлять вопросы основного блока. Спасибо. Gentlemen, thank you for coming. It's a great honor to receive you at our university. My question is even more practical than the one Professor Safronov have given you. As you know, of course, it's concerning our bilateral economic relations. Of course, as you know, we, Pakistan and Russia, have a long-lived plan to build a gas pipeline from Karachi to Islamabad. This planning is carried on for about 20 years. A lot of negotiations, a lot of words has been spoken. What's your opinion about this plan? Is it the one that can be realized, or will it be just as some other plans of this kind remain on the level of vocal level, so to say? Thank you. Yes. I think, look, if you ask my opinion, I am personally very optimistic about this gas pipeline. Pakistan is an energy deficient country. It needs gas. Right now, at the moment, my family is suffering from the shortage of the gas at this stage. So if I am suffering from the shortage of gas, then it means there are lots of people and population are suffering from the shortage of gas. So we need gas, we need energy, not from the one resource, from the multiple sources. But yes, of course, the Pakistan steam gas pipeline was signed in 2015, and soon after the signing of the agreement, US sanctions came in. And unfortunately, since then, the sanctions were perhaps on those companies that are involved to implement those projects. And since then, both of the authorities are trying to find out the ways how it can be settled. But I am still optimistic that it could be materialized. Not if in a couple of years, but near future. I'm optimistic. Спасибо большое. Thank you. И сейчас мы можем возвращаться к вопросам нашего основного блока. Пожалуйста. Yes, so one more question connected with international relations. Our country has a very good relationships with China. And what do you think about Pakistan connections with China and the role of China in the region and in the economy of Pakistan? Because many our students study Chinese, and maybe their work will be connected not only with China, but also with joint Pakistan-Chinese companies. Yes, of course. In my understanding, the future lies with the East, and this time we are on the right direction of the history. Look, the West is suffering from within, and especially in economic terms. And the rise of the China and resurgence of Russia, I believe that they are shaping the new world order. And the order is multipolar. It's not now the unipolar. And this time, what I feel that the Pakistan is on the right direction, right side of the history. Yes, of course, Pakistan has established its strategic partnership with China. It's in a very deep relationship
from security to economics. China-Pakistan Economic Tour is the flagship project of the economic cooperation. China has invested more than 40 billion in Pakistan, and perhaps in future you will see there will be more projects in Pakistan. As far as the Russia is concerned, I'm following the developments for more than 10 years. If you look at the documents, what the issues have been in discussion with both of the authorities, believe me, it's the huge agenda of cooperation between Pakistan and Russia. I have documents of intergovernmental commission between Pakistan and Russia, from energy to infrastructure, space, agriculture, rail network. Yes, of course, recently Russia has expressed its interest in development of the rail projects. So I'm optimistic about this relationship, and especially North-South, international North-South transport corridor initiated by the Russian Federation. Pakistan is also interested to join that corridor. So I'm optimistic that Pakistan's future lies with this region. Thank you. Следующий мой вопрос к вам по-русски. Скажите, пожалуйста, вот вы, насколько я понимаю, много пишете про Россию для пакистанских читателей. Скажите, а что для пакистанских читателей больше всего интересно в нашей стране, возможно, в современной российской культуре, в современной российской жизни, в принципе? Какие новости, какие материалы пользуются самым большим вниманием читателей? Если я скажу в нашем СМИ, то когда-то во время Советского Союза, вот вы сейчас тоже, наверное, кто-нибудь слушает, был «Голос России». «Голос России» по нашему языке перевод делается «Садай Рус». Вот мадам когда-то работала, вот вы тоже говорили, когда-то вы «Садай Рус» работали. А в 2015 году, когда создали арты, РИА Новости и так далее, это много языков южных и африканских стран убрали. Там фарсийский, хинди, там урду, еще какой-то язык убрали. Исходя этого, наши читателям вообще перестало что-то читать о Россию знать, потому что очень большая когда-то была, это время, особенно в 90-х годах, до 2015 года, была какая-то большая дыра, поток информации не было, как сегодня есть, потому что сегодня это интернет, тоже можно пользоваться, тогда вообще ничего не было. Только единственный это был Садай Рус. Его когда закрыли, мне очень много людей, когда мы с ними, я ездил домой, там встречались, там где-то меня спрашивали, почему закрыли, почему не хотят, почему мы хотим Россию знать и так далее. А в 2016 году я лично сам вот этой Садай Рус создал свой портал, и исходя с 2016 года мы каждый день обновляем где-то 5-7 разных новостей о России позитивным смыслом. И в основном люди интересуются что сегодня сказал Владимир Путин. Вот это в основном в Пакистане все, что интересуется. А потом есть наш министр иностранных дел. И то, что, например, я вам одно случай скажу. В 2019 или 2020 году, я могу ошибаться, президент Татарстана, сейчас он не президент, сейчас он
поменяли, тогда был президент Татарстана. Он издал Лахор, а в Лахоре там все слушали, что Россия президент приезжает. А все думали, что это Путин приезжает. Ну, потому что такое время было, террористические акты были всякие. Много информации до прессы от власти не доходила. А многие думали, что президент Путин приезжает. Там многие организации, многие народ сделали большие плакаты и поставили фотографию Владимира Путина, президент России, welcome там, президент России. И везде, дороги аэропорта, везде, куда он должен был поехать, дом губернатора, и все дороги был плакат президента. Когда приехал татарский президент, все смотрят, это что-то не то. Вот. Но потом оказывается, что люди понимали. То есть такой ситуация, то есть люди знают президент Путина не только России. Я скажу так, что президент Путин может быть России президент, а для мира он лидер. А лидер делает большой шаг, большое решение принимает. А президент решает в основном для своей страны это. А лидеры встречают судьба всего мира. Поэтому в основном информация читатели Пакистана о России хотят знать, что сказал сегодня Владимир Путин, потому что в Пакистане люди очень интересуются политикой, международной политикой. Потом есть такая среда людей, которые против тех сил, которые сегодня везде наращивают войны, наращивают недружные отношения. Еще тут отношение президента к нашему священному книге Корану, отношение президента односторонний, против односторонней поле, это свадьбы и так далее. То есть у нас политики президента России много чего у нас совпадает с исламом. Хотя христианской религии тоже есть. Европа просто стала дуром. У них теперь они как Европа, дурдом. Они просто это односторонний брак и зажигать Коран, вот такие вещи сделали. Это единственный человек, который в мире, не мусульманские страны, принимает голос, это Владимир Владимирович Путин. Поэтому он очень популярен среди исламских стран, особенно в Пакистане. Есть ли у нас вопросы из зала? First of all, thanks a lot for your precious time and beautiful speech. And I'm thankful to management. You provide me a chance to ask question. My question is to Mr. Hamdani. As I know, you have good relation with the foreign ministry and you always keep in touch with our diplomatic enclave or whatever. So did you take any initiative to invite more students from Pakistan for study here, as we are here with the scholarship from ministry, but before the choosing the university HSC, I just sent an email to Moscow State University, and then they reply like, we are not offering scholarship, as madam mentioned in like what are you doing for collaboration with Pakistani universities. So what is progress about this kind of activities, and what is next initiative for us? Can we get admission in Moscow State University with full funded scholarship as we are studying in HSC? Thank you. Okay. I think, yes, of course, we need collaborations between the universities. I am personally a victim of lack of the academic collaboration or exchange between the two universities. I've been denied accommodation at the Moscow State University just because of
that I am not at the part of the academic exchange. So I proposed this idea to my faculty of World Politics at Moscow State University, and I have raised this point to the Embassy of Pakistan here, and I have raised this point to the Pakistani Russian Embassy in Islamabad. So academic collaborations are, I think, required, and it's in need of the hour, because lots of the students are interested to join Russian educational system, but without collaboration it couldn't be possible. Я бы хотел о том, что вот господин Алмас Накви, он очень такой журналист, он известный в Пакистане, очень опытный, и у него очень большая международная, именно в Пакистане, потому что он там учился, там находя работал, у него большой опыт. И мы, конечно, это для меня как вот еще большая поддержка, потому что много моментов есть, которые в мире каждый день сколько поток информации проходит, что-то мы знаем, что-то не знаем, или с кем-то знать, нам проходится очень много звонить, писать, кого-то ждать и кого-то мешать. И через него мы много чего узнаем. Я аккредитован МИДе с 2016 года. С 2016 года я передаю разных каналах работал в Пакистане. Сейчас у меня тоже несколько каналов. И одна газета выходит в Лондоне. И я вот вчера давал вопрос Марии Захаровой по поводу Скрипали. И эта статья сегодня пойдет туда. Я с ним сказал, если они это печатают, я буду с вами работать, если вы не будете печатать, потому что он говорит, да, я с вами больше работать не буду. Потому что Европа везде свобода слова, свобода слова. Вот этот ответ посмотрит, сколько, если у вас есть свобода, то давайте печатайте, если у них свободы нет, то они откажут. И это почему я рассказал, потому что тут очень дальнейший, я тоже этом теме хотел бы тронуться, то, что такое свобода слова и как его журналистам пользоваться. И также то, что вопрос касался тут в местах, вот в Сочи был такой одна сессия по международному образованию. Там наши соседи странах, некоторые подняли целый шум, якобы у нас места мало, туда-сюда, нам надо побольше места. Там из Министерства образования был человек, он сказал, ребята, у вас есть места больше 3000, сколько вы еще хотите? И тем более стран БРИКС, у вас есть дополнительное место. И поэтому каждой стране уделена квота, это личная политика, каждой страны своя политика. И поэтому здесь в этом политике мы тоже можем что-то там попросить, они указывают. Мы как-то не имеем это право. И поэтому тут вопрос такой был, кого-то, почему вот такое требование, кого-то кто-то кому-то должен. Это квота никто не должен. Это большая благодарность России, что он делает миру цивилизованным, особенно африканские и азиатские страны. Спасибо. У нас есть еще один вопрос, непосредственно с политической жизнью, наверное, не связанный, но, может быть, связь какая-то есть. Если бы вы могли порекомендовать нашим студентам какую-нибудь художественную книгу пакистанского автора о современном Пакистане, что это была бы за книга? Если кого рекомендовать еще раз? Художественная литература, книга современного пакистанского писателя, которая помогает лучше понять современный Пакистан. Тут есть такой, может быть, есть такой Мастансар Усен Тарал, он в России побывал,
У него тоже очень популярная книга по Россию «Белой ночи». Вот, и он очень широко тоже по России написал, живя здесь. Я столько о России не знал, я много чего через него узнал о России. Также, если он писал Россию так широко, он очень много других стран тоже писал. И про Пакистан он писал очень много книг, очень много литературы. Я бы вам рекомендовал, что Мастансер Центр, вот, если кому-то интересно, я потом имя напишу, чтобы я понимаю, иногда мне стоит сложно российские фамилии, имями, вам тоже это сложно, я это могу написать, чтобы вы через интернет могли найти. Yes, I have proposed, if you are interested to some Urdu literature or English, because I have a different list of English and Urdu. If you want, yes, Urdu, if you are interested in fiction, maybe, okay. घोड़ों के शहर में अकेला आदमी. It's in a prose writing by Abdul Salam, Mazharul Islam. You can Mazharul Islam. Then Raja Gid by Banu Qudsiya. These are the Urdu. Aag Ka Darya, Qurratul Ain, and Shahab Nama. If you want to understand the bureaucratic structure of Pakistan, he was a bureaucrat. And there are lots of other books. For example, the poetry, Faiz Ahmed Faiz. Faiz Ahmed Faiz, vocês знают Россию, он Россию приезжал, и Faiz Ahmed Faiz тоже Россия отмечается, вот госпожа мадам Людмила тут у нас очень много раз мы здесь отмечали день рождения, и в Лондоне и России одно время в 2018 году тоже был фестиваль Faiz Ahmed Faiz. Faiz Ahmed Faiz писал очень много во время Советского Союза, когда он писал против диктаторской власти в Пакистане, то его оттуда выгнали, и он жил в России здесь очень долго. И есть там Людмила Васильевна, Александровна Васильевна, она была его переводчиком, и есть в русском языке очень много литературы Faiz Ahmed Faiz на русском языке. Если кому-то надо, обращайтесь, сколько книг у меня есть, если нужно больше, это достанем, найдем. So I have another list of books, those who are interested in in-depth understanding of Pakistani culture, society, politics, even then. So the first book I suggest is The Struggle for Hegemony in Pakistan, Fear, Desire, and Revolutionary Horizon. This is by Asim Sajjad Akhtar. He's a leftist writer in Pakistan. Leftist writer, I like the leftist writer in a sense they actually expose the fault line in a society. So this is very interesting. The second book I would suggest, an introduction to the sociology of developing societies by Hamza Alvi. He's also the leftist writer and a very strong, his views about the post-colonial societies. Then I would suggest Islam and Modernity, Transformation of an Intellectual Tradition by Fazlur Rahman. It's an in-depth understanding about the correlations between Islam and the modernity. Then I suggest New Perspectives
on Pakistan's political economy, state, class, and social change. This is by S. Akbar Zadi. Then the very interesting book by Ishrat Hussain is the Governing the Ungovernable. He's an economist. He has been governor of State Bank of the Pakistan. This is a very important book. Then very interesting, Military Incorporation. Inside Pakistan's military economy by Aisha Siddiqa. If you want to understand economic role of the Pakistani military, then it's in a very interesting book. Then Struggle for Pakistan, a Muslim homeland and global politics by Aisha Jalal. These are the few books I believe that are important, that enables you to understand the fundamental structures and fault lines of Pakistani society, culture and history. Спасибо большое. У нас есть еще вопрос от доцентра кафедры индийской филологии Хохловой Людмилы Викторовны. Yes. So you suggested several universities for exchange programs, etc. As I understood, they all have English as medium of instruction. The books you advised, now if you want to learn something about economics, about social studies, etc., the good books are always in English. And fiction, of course, we can read in Urdu or maybe in some other languages. I read Tariq Rahman's books, Rahman, yes. and he says that there are different civilizations actually. There English medium schools and Urdu medium schools. They have absolutely different programs with different philosophy, different attitudes to life, etc. And if you really want to be at the top of knowledge, you are supposed to learn everything in English. Actually, all that is true, yes? And so if we want to learn Urdu, that is only to read fiction or to talk in the market or at the restaurant or something like that. And one more question, what language are you writing in? Are you writing in English or in Hindi, in Urdu? And as I mix more with Indians than with the representatives of Pakistan, and there is such a difference when they speak on TV, they speak in Hindi and they use this, it's called Shuddh Hindi, pure Hindi, Sanskritized Hindi. But if we speak like that, we're drinking tea, they will speak Hindi or but use all English words for economic terminology. Is it the same with you? When, if we invite you to drink tea with us, will you speak Urdu using all English words? You will not say Wazir-e-Azam, you will say Prime Minister, etc. Is it all true? And yes, it's true. That's the cultural influence and the soft influence of the English and the Western liberal democracy, what we can say. Yes, Urdu is suffering this influence. One day I was invited by one of the institutions to speak on the Pakistani journalism, especially the Urdu. And I took my newspaper with me. I write in Urdu, and mostly I try my best to use the Urdu words, the best available
synonyms of Urdu. Yes, of course, it's in a big variety of words in Urdu. But yes, all the languages accept and absorb the words from the other languages. Yes, Urdu accepted and incorporated lots of words into the Urdu. But I'm rigid in a sense. Then if you have an alternative words in your local Urdu language, then why you use, just like you mentioned, then if you have words for the Prime Minister, Wazir-e-Azam, then you must have to use the Wazir-e-Azam, not the Prime Minister. This is usual happening. I think what I can say, that people are status conscious. They feel that they are superior when they mix the language. This is the problem. This is a problem with the local languages as well. I belong to the Punjabi region. I'm Punjabi. Punjabi is my native language. And believe me, in my region, most of the people don't, whenever they are in a gathering among themselves, even within the family, they want to create an impression on others. They want to speak Urdu. Punjabi families speaks Urdu. And I always ask them, why you are speaking Urdu, even if you are among the family members. You can speak your mother language. This is not with the Sindhis. If the Sindhis have a get together, they speak Sindhi. This is not with the Pashtuns. If Pashtuns are together, they only speak Pashto. If Saraikis are together, they only speak Saraiki. But the Punjabi in Pakistan, they are status conscious. Whenever they want to create an impression that they are civilized, then they speak Urdu. So this is a problem. Yes, majority of population feel like this, and they speak like this. The Urdu is also, yes, under the influence of the English, and most of the people mix more words, incorporated, and speak more English word than the Urdu. And in that speech, I pointed out the words that have alternatives in Urdu, and I'd shown them that all these words have synonyms or alternative in local language, but you are promoting English into Urdu. Yes, you are right in that sense. Я здесь хотел бы добавить одну вещь. Вот где, которые страны были в колониях Англии, там есть и английский осталось, крикет и чай с молоком. К сожалению, Пакистан, Индостан или там Индия, вот сейчас говорят, раньше был Индостан, потом Пакистан, Бангладеш. Это страны такие, которые были захвачены англичанами, и там осталось английский. Суд Пакистана вот в 2020 году вроде давал даже указания, что все чиновники должны выступать на нашем родном языке. Какое-то время это было, соблюдалось. Приехал спикер пакистанского ассамблеи, его была встреча с господином Володиным, я там был переводчиком, потому что по указанию суда, ордера суда, должна была спикер это на английский не говорит, то есть на нашем языке. И господин Володин не знает урду, поэтому я как-то был переводчик. Также был одна встреча
министра железной дороги пути, вот этом тоже я участвовал как переводчиком. Если это корона, вот который есть, многие, никто ее не любит, я особенно ее не люблю, потому что был конференция планирована в Петербурге, БРИКСа, где должен был приехать в то время премьер-министр Имран Хан. Его должна была состояться встреча нашим президентом Путиным, и там тоже язык был урду, и, к счастью, меня выбрали как переводчиком, но эта встреча и эта сонет не состоялась, потому что эта корона испортила все. Но я этому хочу сказать о том, что рано или поздно вот эта англичанская оккупация полностью дохнет, потому что другой хорошей слова я не нашел. Спасибо большое. Также у нас есть вопрос от доцентра кафедры истории Южной Азии Филимоновой Алины Ливоновны. I would like to thank our guests, and I have a question for Sаед Алмас Хайдер Шах. As both a Punjabi and a person very well read in languages, what is your opinion? Do you think that Saraiki language is a separate language, or is it a dialect of Punjabi? And the other question that follows, is Saraiki movement, that the movement for Saraikistan, is it more of a political movement, or do you think it has any deeper background, any deeper motives behind it? Thank you. Yes, I think the linguistics have a different opinion over this question. Some of the people believe that the Saraiki is the sister language of Punjabi, major Punjabi, because it's in a dialect of Punjabi. There are lots of dialects, you know, in Punjabi, just like Potwari is also Punjabi dialect, and then the Saraiki is. But if you ask to a Saraiki, he might think otherwise. They believe that they have a history, they have a civilizational context, they build their concept, and they never accept Punjabi. They never consider themselves as a Punjabi. They believe that we are a distinct entity, and our language is different than the Punjabi, and it symbolizes that if you connect, link Saraiki with Punjabi, it means that you are developing a relationship with the dominant and subordinate. So because there is a hatred among the Saraiki people, they dislike the Takht-e-Lahore, especially, and that's why it's a resentment against the Lahore and Punjab bureaucracy. That's why they want a separate province. I think there is a consideration among the political forces that there should be a separate administrative unit, but not on the basis of the linguistic grounds. Спасибо большое. Как оказалось, у нас довольно много желающих задать свои вопросы нашим гостям, поэтому я сейчас предлагаю полноценно перейти к вопросам из зала, после чего мы уже потихоньку будем близиться к завершению нашего мероприятия. Следующий вопрос. Я передаю микрофон. Пожалуйста. Я начну на русском, продолжу на английском. Давай. Я хотел задать вопрос. Русский всегда за. Да, работает. Я хотел задать вопрос по поводу вашего культурного восприятия России. И, конечно, господин Хамдани уже достаточно опытный путешественник по нашей стране, так как вы рассказывали в начале. Господин Накви только недавно сюда приехал, поэтому мне хотелось узнать, испытывали ли вы по приезде культурный шок? Возможно, что-то удивило вас?
особенно, что ну, вот, Россия, Южная Азия, регионы с достаточно разной культурой. Вот. И сейчас я повторю этот вопрос на английском для господина Накви. Давайте этот вопрос я отвечу, потому что вопрос очень хороший. Мне хотелось чуть подробно поговорить о этом вопросе, если вы не против. Вот прежде чем ответить этот вопрос, поднимите руки, кто хочет стать миллионером. Все хотят стать миллионером. Это почему я сказал, вот я был в России, Уфе, декабря в 2022 году. Я там встречался Дмитрий Дебров, наверняка, который у него есть программа такая была. Многие на Первом канале видели, кто хочет стать миллионером. Вот. И там был форум, а ночью для делегации был от премьер-министра Башкортостана Андрея Назарова прием. А в этом приеме я смотрю, он стоит, я очень такой улыбкой пошел к нему. Там большая очередь стоит, его все хотят фотографироваться. И это время я тоже стал и пошел, он меня спрашивает, что откуда вы. Почему это я вам рассказываю? Потому что очень большой такой из Пакистана есть не сейчас, тогда, когда не было интернета, как люди узнали культуру и музыку. Я когда к нему пошел и приехал, я написал один пост в Фейсбуке. Если вы позволите, вот этот пост я делал небольшой перевод и принес с собой. Вот я этот пост читаю, то, что я писал. Вот он до сих пор есть, сегодня я его нашел, делал перевод и распечатал и принес, чтобы было понятно. Я нахожусь в городе Уфе, Башкортостана, на ужине премьер-министра Башкортостана, часть делегации форума. Тут я встречаюсь с Дмитрием Добровым. После привета он спрашивает, откуда ты, откуда вы? Я говорю, это Пакистан. Пакистан, он обрадовался и обнимает меня. Он говорит, знаешь Нусрат Фата Али Хан? Я говорю, как же не знать Нусрат Фата Али Хана? Я улыбкой говорю. Наверняка в зале кто-то знает Нусрат Фата Али Хана. Он говорит, что люди, сидящие здесь, не знают, кто такой герой Нусрат Фата Али Хан. Господи, хоть они кто-то здесь знал. Я говорю, может кто-то знает. Но он говорит, может быть. Он говорит, расскажу одну историю. Утром еще на НТВ в 1995 году однажды кто-то подарил мне музыкальный диск. Раньше выключал ее по утрам в своей программе. Хотя я не знал язык урду. Но голос и музыка Нусрат Фата Али Хана очаровательная меня очень тронула. Через некоторое время я получил письмо на адрес студии, в котором женщина писала меня из Камчатки. Меня неспокойно в моем доме. Она пишет, это женщина. Меня неспокойно в этом доме, в моем доме. Потому что я успокаиваюсь, когда слышу в вашем программе голос, который никогда раньше не слышала. Нусрат Фата Али Хан. Как это могучий и дар Господа, как получить эта кассета, альбом? Добров, он говорит о том, что, может быть, Дебиров, я, может быть, неправильно фамилию говорю, но наверняка вы понимаете, я про кого говорю. Он говорит, у меня это только один диск, а я думаю, как же его подарить, потому что я это достать из Пакистана, никого я не знаю, как его достать и подарить этой женщину это. Он говорит, как-то я поехал в Европу, и оттуда я где-то через пакистанцев нашел какие-то кассеты, тогда магнитофоны вставлялись кассеты, и мы слушали. И с большим трудом получил кассету из Европы,
который отправил этой даме по почте. Дебиров стал грустный и также рассказал, как же ему стало плохо знать смерти о Нусрат Фатали Хана. Он держит меня в руках, так, рука держит и говорит, я рад, что сегодня в таком мероприятии воспоминал Нусрат Фатали Хану спустя 27 лет. Я благодарил за это любовь, страсть, уважение к Пакистану и Нусрат Фатали Хану. Дальше я пишу, люди собираются, собрались, чтобы встретить с Дебрюем и фотографироваться, но тут уже я был единственный человек, который Дмитрий удалил больше все время. Я я думал о том, что почему мы вспоминаем и узнаем людей тогда, когда их среди нас нет. Поэтому среди нас, которые есть культурные, несмотря, вот вы знаете, я столько песен русского языка знаю в 90-х годах, а сегодня у нас вообще музыка как-то не получается, времени не хватает слушать новый. Но новый слушаем, что-то не то, что-то не так. Опять хочется в 90-х годах вернуться. Вот фестивали были, там очень часто я вспоминал свои начинающие студенческие годы, потому что очень большая музыка в русском языке мы слушали в 90-х годах. Поэтому я хочу сказать вашему вопросу о том, что культурный обмен это самый первый ключ, который соединяет народа. Вот смотрите, где Камчатка, где Москва, где Пакистан. И один человек, которому никто не знает, кто это, откуда это. Его музыка, его это культура, его это отдает, его голос как-то с Камчатки, как звонок. Вот вы звоните в двери, а кто-то внутри квартиры бежит прямо открывать. Вот это то же самое. Нужно больше культурных мероприятий. И у нас пакистанцев приезжали, я уже рассказал, в Сочи, они в пенджабском языке, есть такая песня «Нач Пенджабан, нач Пенджабан, нач Пенджабан, нач». Вот это есть такой певец, Абрарулак, молодой певец. Он этой песни, как с нами все, Сочи, это фестиваль, все, которые круг были, начали танцевать, и мы тоже прямой лайв делали, люди играли. Они не понимали, о чем эта песня. Тут это музыка, тут это культурный, все были там в своих национальных костюмах и так далее. Разные музыка люди слушали, но самое вот больше то, что люди внимание обратили, мой взгляд, я не из Пенджаба, но это пенджабском песни, потому что людям доставляло удовольствие. И поэтому я думаю, что вы будущее, наше будущего, и нужно больше обратить внимание на культуру, когда будет культурные контакты больше, и я думаю, в мире будет меньше войны. Спасибо. Спасибо большое. У нас есть еще вопросы от наших участников. Пожалуйста. Апни бахут дильчас по каганьон килие бахут шукрия. Мере мистер Накви килие. Руса ура Бхарат Кеснбан ke bare mein ek sawal hai. As you know, India is becoming one of major Russian trade partners. Our mutual cooperation in many spheres, especially in military area, is continuing to develop. So my question is, what's Pakistani perception of this tendency, and how do mass media in Pakistan cover military cooperation between Russia and India? Можете повторить вопрос? У вас микрофон работает, включен? Что-то немножко... What's Pakistani perception, and in what way do mass media in Pakistan cover military cooperation between Russia and India?
Yes, I think in 2014, the first time in the history of Pakistan and Russia relations, a defense agreement was signed between the two countries. So since then, under this agreement, there are certain exercises in reciprocal terms, sometimes in Russia, and sometimes Russian troops in Pakistan. So the exercises are part of the military cooperation. Then there are some naval exercises also started between the two countries. Then if you talk about the perception, yes, in Pakistan, in the military and the security circles, it has a very positive perception about the Russian military and Russian forces. Я хотел бы и на русском добавить одно, то, что между Россией и Пакистаном есть такой, каждый год бывает дружба, может быть, кто-то слушал, один год, допустим, пакистанский из армии приезжает сюда группа, учения проходит, один год российская группа приезжает в Пакистан. И также был морские учения, через год, в каждом году бывает, но это для всех стран бывает, к сожалению, в этом году они были, Россия не смогла отправить, потому что, сам знаете, обстановка другая. И в 2021 году я сам лично тоже прилетел российских делегаций, журналистов, и там 3 большие суда были из российской морской силы в Карачи. И в этом направлении между Пакистаном и Россией тоже есть очень тесные, очень дружные контакты. Спасибо большое. У нас также есть еще немного вопросов из зала. Так, девочки, да? Вопрос от наших студенток с 4-го курса, которые изучают язык урду. I would like to ask you, what advice could you give to people who would like to work with Pakistan within media sphere, for example, as a journalist? In Pakistan or? With Pakistan. В Пакистане. With. Не обязательно с, просто с Пакистаном. С Пакистаном. Смотрите, вот я был в школьные годы, и у меня бывший старший брат учился здесь, он поехал в Пакистан, его пригласили в Советском Союзе, посольство Советского Союза на 9 мая. Я был как 7 или 8-летний ребенок, и он меня просто захватил, а я приехал для приема, смотрю, для меня это все новое, это столько иностранцев. Я первый видел, не с кем общаться, потому что я даже не знаю, с кем общаться, я так хорошо английский не знал. И еще в основном все такие дипломаты, там министры наши и так далее, и дипломаты в других странах, там 9 мая прием отмечают. И там 2 истории, каждый записывает, но что есть, что я не сомневаюсь, я человек открытый, может быть, меня в Пакистане из-за этого посадят. Была такая история, что идет, там есть местные рестораны, официанты, идут, у них стаканы стоят, там где-то пепси-кола, там сок и это. Они ходят так, как раздают в приемы, сами знаете, наверняка много видели. Одном я что-то то, меня делать ничего, то я пепси пью, то я кока-кола, и одном стоит лимон. А я думал, попробую лимоном. Я так как попробую, у меня все горло загорело. А вы, наверное, догадались, что это было. И в Пакистане за такие алкогольные, особенно в вещах турма, поэтому я сказал, вот. И у нас нельзя, но я просто не знал. Это почему я рассказываю вашему вопросу, иду, эта история, там я встретился корреспондентом ТАСС,
который прекрасно говорил урду, и оттуда меня тоже он захотел стать какой-то журналистской делой. Я с ним где-то это все приемы, я с ним общался, ему тоже интересно было урду язык, в нашем языке общаться. Он меня по школе, годы меня вели, мы политики, естественно, не говорили. Мы говорили о школе, о там это, я о российской школьной системе спрашивал, много туда-сюда. И такие какие-то у нас разговоры были. И поэтому я бы хотел сказать, что сейчас тоже есть российские журналисты, которые работают в Пакистане, хотя там Аттаса есть. Аттаса был корреспондент в то время, из времени Советского Союза. И потом, естественно, этот человек приехал, они меняются. И также у нас арты есть, арты крупно показывает. Вчера даже я хочу вам сказать, что арты меня представил, Рупли, наверняка все знаете. Даже меня представил в Сочи студию, что я своих гостей записывал интервью. Я там 10 интервью записывал. Они представили 3 камеры, там 5-7 человек работало там. И меня это. То есть очень друг друга такая поддержка и обменом информацией СМИ. И, естественно, здесь очень большая ответственность. Люди, которые, если поехать в Пакистан работать, то там нужно понимать, что не везде хорошо. Не везде хорошо в том смысле, что нужно понимать ответственность. Вам нужна эта история или не нужна? Вот, например, если где-то в каком-то крупном мероприятии небольшой скандал был, то сейчас СМИ его больше внимания обращают, чем это мероприятие, для чего создано. Вот это мало, это плохо. Нам нужна ответственность позитивной информации. Свобода, слава, как я говорил, везде говорят в Европе, и хотя они печатают, у них все контролированное СМИ. Никакая свобода там нету. Но нужна свобода прессу, но только в рамках ответственности. Если, например, какая-то ваша информация вашу страну приносит бред или вашему обществу, то зачем вам такая свобода? Если вам в вашем доме что-то нехорошо, что какой-то скандал, и зачем вам такая свобода? Поэтому работать в пакистанской стране, очень много иностранных СМИ работают, в том числе России, и есть такая большая перспектива. Единственный момент есть, что как социальные сети стали популярны, каналы стали бедничать, потому что очень мало пресса печатная закрывается, и какие-то блогеры стали миллионерами, а это кто тратит большие деньги, большие средства, но их мало кто смотрит, потому что они вводят политику, которая истинная. Потому что блогеры, кто сказал, недостоверная или фейковая, никто ничего не знает. Сразу люди начинают расселять эту информацию. Исходя из этого, я думаю, что в Пакистане и России, обоих стран, есть для журналистов прекрасные условия работать. Спасибо большое. И наш последний на сегодняшний день вопрос. Our last question. Thank you. So, my name is Viktor Dmitryevich, and I just want to say last question is today. So, Mr. Nakri, yep. I have a question. Is it important for our countries to develop a platform where Russian and Pakistan's journalists can share their experience working in other countries for better communication? Thanks. Yes, thank you very much. This is a very important question. I believe that yes, we need a platform for Pakistani and Russian journalists. Right now, look, there is no representation of Russian voice in Pakistani media.
I believe that there must be experts' opinion and in Pakistani media, and there should be a contribution from the Russian side, from the Russian journalists into the Pakistani media space. And the similar, I expect that there must be some voices from Pakistan as well into the Russian media. I think the language barrier is the big barrier. So because of the language difference, perhaps there are some connections with the RT or some English platforms like Sputnik, but I don't think that any representation from Pakistani experts or journalists to the Russian language media. So I believe that there should be, and I propose, I am serious in this context, that we should have to create a Pakistan-Russia media forum. Yes, I agree. Спасибо большое. Thank you so much. Уважаемые гости и участники мероприятия, наша встреча подходит к концу. Разрешите мне еще раз поблагодарить всех вас за участие и выразить отдельную благодарность кафедре истории Южной Азии и кафедре индийской филологии за помощь в организации мероприятия и за экспертную работу. Также хотелось бы поблагодарить наших уважаемых гостей, господин Хамдани, господин Накви. Thank you so much for participation. It is a big honor for us to organize such an important event in our university. И сейчас мы бы хотели вручить вам такие небольшие символичные подарки в честь сегодняшней встречи. Спасибо большое. Спасибо еще раз всем за участие. А сейчас я предлагаю сделать большое общее фото для того, чтобы запечатлеть сегодняшнее, я думаю, для всех интересное мероприятие. Спасибо. Спасибо всем огромное. Excuse me for Urdu students. For Urdu students, I would like to recite my 2 poems. I am a poet as well. Mukhtasar, it's not lengthy. Title of the poem is Amash. Amash. हिजर का सहरा अबूर करके वसल के गुलशन में सब्ज कांटें समेटना है. हिजर का सहरा अबूर करके वसल के गुलशन में सब्ज कांटे समेटना है. अज़ियतों का नया हवाला कुरेदना है. वो हसरतों की तमाम उजरत तुम्हीं पे कुर्बां. वो फसल गुल में ख़ज़ां सी पतझड़ मुहीब लम्हों की करबना की तेरे हवालों से झीलना है. खुमार जोशे तरब में लिपटा वो बेखुदी में निहाल चेहरा. तलिस्म गाहों की आजमाइश गए दिनों में तलाश करना. वो उल्टे कदमों की चाप सुनकर सहम सा जाना. क़याम करना नया नहीं है. Тут только 1 минуту, потому что я много разговаривал, пока он читает. Участвую 8 марта, я всем хотел бы поздравить. К сожалению, всем подарки я не принес. Я хотел небольшую одну шапку вот для вас, чтобы пакистанский, это пакистанский, паштунский, балочский такой, и сын 3 провинции, везде там такая шапка одевают. Just last moment, it's in a short one again. Title of the poem is Wajood-e Mumkin. It's in a mystical little bit. It's in a philosophical as well. Possibility of existence, if I can translate in English. Wajood-e Mumkin. नहीं
नहीं है, जो है वही है. Nothing is nothing, and is. नहीं नहीं है, जो है वही है. अदम से होना नहीं है मुमकिन, अज़ल से है गर वजूद हस्ती वजूद मुमकिन ना होगा वाजिब. अदम से होना नहीं है मुमकिन, अज़ल से है गर वजूद हस्ती वजूद मुमकिन ना होगा वाजिब. जो वाजिबी हो अदम से आना मुहाल होगा. गुमान हस्ती कहाँ से आया, हदूद इसकी कहाँ तलक हैं. हदूद इम्कान किसी तख़य्युल में जागज़ी क्यों. कहीं तख़य्युल फ़क़त तग़य्युर की एक लय हो. इसी तग़य्युर का सिलसिला जब रुका तो होना सवाल होगा. ज़मां मकां पे सबूत हस्ती का हुस्न ज़न क्यों. वजूद मुमकिन के सारे अज्जा शराब हैं क्या. फ़ना बका का अजब मुअम्मा, खुला तो हैरत में मुब्तला हैं. फ़ना तो होगी उसे जो होगा, कहीं नहीं जो फ़ना ये कैसी. बका नहीं जो कहीं नहीं है, जो है उसे फिर बका वो क्यों कर. नहीं नहीं है, जो है वही है. Спасибо большое. Thank you so much. Спасибо. Спасибо. Еще раз спасибо всем большое за участие. Я сниму пока что для удобства. А сейчас приглашаю всех сделать общее фото.